Всем привет, с вами Макс Карп, и сегодня мы поиграем в игру под названием Майнкрафт. Вот, смотрите, что я сделал. Подпишись на канал, поставь лайк, потому что я это делал около 10 минут целых, потратил на это. Значит, потом не забудь написать коммент, чтобы мне еще делать о Майнкрафте, ну или где-нибудь еще там. Ну ладно, не суть. Значит, что мы будем делать? Я покажу, как делается настоящий огонь в Майнкрафте. Ну что, поехали! Значит, сначала я выберу, я построю его прямо тут вот, я думаю, да. Никто же не против, ладно. Значит, для этого мне потребуются материалы. Значит, любой блок для меня будет это дубовые доски. Потом, значит, мне надо что-то, да, поршень, редстоун блок. Потом надо доспехи. Ну, не доспехи, а стойка для брони. Но я ее найти почему-то не могу. Стойка для брони. И придется мне все же искать ее таким вот образом. И где-то тут вот она должна быть, вроде как. Там смысла нет? Нет, или есть? Вон, по-моему, она. Вот, да. Вот, стойка для брони мне нужна. Да, и в принципе нет. Еще я забыл факел обыкновенный взять. Так, тут редстоун факел. Вот настоящий факел. Ну и в принципе... еще воронку. Забыл про воронку. Воронка. Где же ты? Потому что забываю все время. Вот она, вороночка наша. Выходим отсюда. Ну и начинаем делать. Смотрите. Ставите так. Внутрь ставите воронку. Потом ставите из любого блока 3, 3. Потом ставите поршень 1. Сюда блок нормальный, допустим, так. Вот 1. Потом вот так вот 1. Все. Ой, забыл, точно. Самое главное, это я и забыл. Стойка для брони 1 кидаем сюда. Идем с этой стороны. 2 кидаем сюда. 3 кидаем. И последний вот на этот блок встаем мы. И кидаем последнюю. Так вот получается. Ставим поршень так. Потом дубовые доски. Так. И последний штришок. Вы, наверное, будете ставить вот прям по центру. Но нет, надо ставить самый краешек. Разберем ошибки. Почему нельзя делать так, как я вам только что сказал? Потому что вот мы, допустим, еще один делаем. Так, значит, быстро воронку ставим. Потом поршень ставим сюда. Точно забыл. Ну, вот, допустим, даже 2 штуки. Вот так вот. Еще вот так вот сделаем. Подойдем. Ну, вот так вот сделаем. Чтобы времени много не занимать. Потом быстренько ставим так. Сюда
Ставим так, потом берем красное. Вот, мы ставим ее по центру, допустим. Не ставится, понимаете? Не ставится на самом деле-то. Не ставится. Но для этого нужно поставить его в самый краешек. И что я вам могу сказать, дорогие друзья? Друзья, наш с вами, так сказать, миниатюрный лагерок готов. Если вы скажете, что я не умею строить, вот по этому принципу, то я вам скажу на этот момент, что это декор. Ну, наверное, на этом уже пора заканчивать. Серия не такая большая, но если хотите, чтобы она продолжала больше, да, я, конечно, не паркурист, но немного паркурить умею. Особенно по воде не хочу и не умею я по воде паркурить. Сейчас, только для вас я сейчас буду проходить этот тяжелейший паркур. Ну все, вам хана, компьютер. Да ё-моё, я не понимаю. Я что, такой нуб в паркуре? Нет, я не нуб. Я сейчас на шифтике назад. Так вот. Раз. Два. 3. 4. Ну, тут не допрыгнуть, тут я проплыву. Вот так вот. Тут я перепрыгну. Даже вот именно перепрыгну. Ну, а на этом нам надо заканчивать. Всем удачи и всем